Здравствуйте, дорогие друзья! Снова с вами Ярослав. Как вы видите, стены уже подсохли. Давал им на высыхание 3 дня, чтобы они высохли. Вот сегодня пришел, обработал грунтовкой, прикрепили профиль, вот начали со второго ряда выкладывать. Вот сегодня закидаем уж по настроению. Здесь вот еще 2 ряда белое будет вверх, и все. Может, на сегодня посмотрим по времени. Ладно, всем счастливо, пока.